Всем привет! Вы на канале Порыбачим вместе. С вами, как всегда, я, Андрей. Сегодня приехал с рыбалки. Ездили за налимами опять. Приезжали друзья ко мне. Немного поймали, порыбачили. Правда, экстремально. Морозы почти под 30-ку ночью. Налим днем отказался брать полностью. И пришлось ждать вечера. Ну и рыбачили с вечера, ночью. Неплохо поймали. Брал с собой камеру подводную. Камера у меня без записи, поэтому маленько пытался снять с экрана на телефон. Видно плохо, ну маленько видно, посмотрите видео. Вот такие вот налимы, улов мой привез. Вот, промороженные насквозь, как головешки. Вот такие вот. Камеру сбрасываешь, в принципе, в каждую лунку, буквально 2 секунды, налимы надлетают, толкать начинают, кусать ее. А клев, он как-то не во всех лунках. Буквально в 3-4 лунках ловится, в остальных нету. Хотя камеру опускаешь, налим есть. Не знаю, почему такое происходит. Так что смотрите видео. Паша-то и башки не разводит. Неплохие налимы. Давай еще лови. Давай, давай. Вот и клев попер. Ну дай бог помаленечку, а? Давай еще одного. Блядь, шуга там. О, пробил. Ух ты, блядь. Промазал. Ну была тычечка. Маленько почистить. О, хорошо. Ух ты. Что-то было опять. Опять брать не хочет. Ну что-то это, ага. Так, знаешь, вяло. Придавливать. Давай с 3-й попытки, сейчас точно поймаешь. О, блин, видать за пузо его здесь, что? Ну почувствовал, что-то было.
же. Так ты что там кишку-то не взял? А где? А вон у Андрюхи на сумке. На сумке вон лежит наживка. А как их Сейчас тебе помогу. Кишку там возьми. Вот он. стоит, да? Ну, вон он нахуй, ну. Пошел куда-то. Маленько отодвинулся. Вот один стоит. А? Вот тут какой-то наловил. А там ты не смотрел? Там смотрел. Вот он стоит, видал, возле камеры. Ну вот он стоит и все, вижу. Слышь, Пах? А? Стоит. Стоит, да? Ну вот он, Не видно на экран у тебя на телеке. Видно, почему? О, я имею в виду на телефоне. Не, на телефоне видать. Одного видел.
Вот налим. Ну, один был. Вот дно нашло. Есть налим, нет здесь. Маленько постучим, чтобы подошел, если есть. Пока не видать. Но видно. Налима не видать. Должен быть. Должен быть где-то. Камерой любит интересоваться. Должен подойти. А вот он, вот он. Вот он шкребет. Пакость такая. Прямо в упор в камеру ткнулся. Сейчас мы его попробуем найти. Где он? Где он там, собака серая? Не вижу пока. Подошел прям вплотную. Ага. Маленько камерой постучали. Приманить его. Подойдет? Нет. Течение еще поддавливает. Камеру не могу развернуть. Вот он. Вот он, красавец. Вот он, родимый. Ага, отошел опять. Ну, хороший налим крупный. Вот второй день. Сегодня ночевать. Ушли под утро уже в машине, поставили палатку. Ночью градусов, наверное, 25, около 30 подморозило. Замерзли, как собаки здесь. Маленько поймали налима. Поснимать не получилось, мороз сильный. Телефон вырубает. И все, вот сейчас пришли, пробуем. Одного налима получилось поймать. Вот такого. Ну, такой налимчик попался один, и все, тишина. Ну и вчера такая же песня была. Пришли уже днем, практически совсем не брал, расклевался уже он по темну. Еще полнолуние сейчас, поэтому может еще на это реагирует. Вот мужики сейчас чай варят у костра. Маленько порыбачим, да, наверное, на сегодня хватит, будем уезжать домой. Такая речка сейчас.
Все промыто еще. До конца не замерзло. Ну, ходить можно. Пытался ночью снимать с подводной камеры. На камере записи нету, поэтому снимал с экрана на телефон. Не знаю, что будет видно. Покажу. Налима много. Камеру скидывал. Каждую лунку буквально скидываешь. Сразу секунда-две и налимы 1, 2, 3 подходят сразу к камере. Начинают позировать, тычаться. Что получилось, не знаю. Посмотрим. Сейчас тоже схожу, попью чая. Вон там паха идет. Тоже пробовать. Так что не знаю. Сейчас попьем чая. Покажу, что нам за ночь на 4 удалось поймать. Еще вытаскивать рыбу отсюда. Ну вот улов такой. За ночь надергали мы 4. Мороз какой. Вон Пашка там налимов дергает. Пойдем посмотрим, кого он там поймал. Чё, Паш, сколько? Сколько? Он говорит, пару штук вытащил. Одного здесь, одного вон там. Вот сюда вот еще где-то за камень, вот за это ближе провод курица. Где-то вот здесь вот. Видел, мы же сели вообще на. Никогда же он пыхтел. Так они, он же вчера стукнул его в этот, в камень где-то стучал. Вон там. Да я вот не помню, меня пыкали, я пылил, ну, Вадик, я брал его на это вот таким. Ты тоже ручку уже обломал, да? О. 4. Че, опять поклев? Ну вот и все, друзья. На этой ноте
наша рыбалка заканчивается. Выходим к машине. Поедем домой. Результат почти за 2 дня. Ну, штук по 20 налимов поймали. По 20, по 25 может. В принципе неплохо. Не забывайте подписываться на мой канал. Ставить лайки. Разгорелись дрова, запылали без дыма. За окном уже ночь, воет ветер в трубе, кто куда в эту ночь. Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе, кто куда в эту ночь. Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе.